А где рыбачок? Да он и туда ушел. Туда ушел уже? Да, там у нас свое место. Ага. Ну не видно. Да не видно. Вон. Там вот. Девки, вы замерзнете. Конечно. Одеваться надо. Идите домой. Идите, я сейчас быстренько. Давайте. Иди домой, Лиза. Давай, пойдем, пойдем. Давайте, давайте, давайте домой. Холодно. Идите. Холодно сегодня на улице. Солнышка нет. Иди, Лиза, давай. Все, сидите там. Солнышка нет и очень холодно. Да, не скажу, что очень холодно. -2. -2. Где-то там дождь идет. Пойдем откапывать. Сейчас посмотрим. Я так приблизительно только знаю, где они. Ой, дай мне руку, Лёшик. Давай, а то я... О. Вот тут надо тоже откопать вот этот вот вокруг. Видишь, его тоже сломает. Угу. Там видно. О, ну вот так, верхушечку, видишь, как я погнула, бедолагу. О, да. Угу. Да вот так вот хватит. Хватит, хватит. А эти я даже не знаю где. Ой, дай мне руку, а то я боюсь сама идти. А что ты? Ну, провалюсь, у меня резко нога согнется, и я боюсь. Где-то вот здесь вот, наверное. Вот этот вот, да? Да. И вот здесь вот где-то, по-моему, есть. Где-то тут. Надо потыркать. Надо все разгребать. Вот. Вот он. Вот, да. А ну, откапывай его. Вот так аккуратненько, чтобы не сломать. Сломался. Вот, уже сломался, да? Угу. Блин. Или нет? Это веточка, наверное. А ну, вот так вот вокруг. Не, сломался. Сломалась, да, сломалась ветка. Вон. Ну ладно, шо ж. Вокруг надо. Ой, его тут всего переломало. Я... Ай-яй-яй-яй-яй. Вон туда еще пошло, видишь? Ага. Ага. Ладно, ребята, сейчас откопаем, тогда покажу. Варвара. Варежка. Варя. О. Бармалейчики. О. Пошла. Что? Варька. Ой-ой-ой. Вот как, вот, ребята, вот смотришь на них и невольно улыбаешься.
Что, Лешек, там совсем все плохо? А ну, туда пошел. Надо было мне перчатки надеть. Ой. О, да? Ну вот так его надо обкопать, чтобы... А ну вот тут вот еще надо посмотреть. Там веточек нету. Все равно вот тут, вот тут еще с этой стороны. Давай, копай. Вон уже откопали какую ямищу. А все равно ветки уходят. Прибило все. Прибило все, да. Все, там откопали. Вон, а тут, ребята, вообще одна кочерышка осталась. Вон, все пообломилось. Вот. Все пообломилось. Вот. Ну, веточка, Вот. да, живая? Живая. Блин. Ну это все, это последнее. Все. Веточка живая. Ну что ж, будут отрастать от корешка. Все. Все. Надо было их все укрыть вот так. Ну кто же знал? Что будет снегопад. Да. Что так вот и прям... Вот смотрите, хожу уже, свободно стою на снегу. Вот такой вот спрессованный весь. Ладно, пойдем. Пошли. Вот так. Вот так пошли. Давай руку мне. А то я боюсь. Я сам боюсь. Боюсь провалиться. Да тебе что со здоровыми ногами бояться? Ну хорошо, и снег отгребать не надо. Надо. Да, в этом году снег отгребать не надо. В прошлом году откидали снег. О, все. Люди. Все. Операция по освобождению гортензий завершена. Конечно, потрепала их бедолах. Но ничего, отойдут. Отойдут. Надо их, наверное, на зиму то ли связывать как-то, то ли... Я не знаю, как у вас был такой опыт горький. Что делаете? Напишите, если кто знает, что с ними лучше делать. Обрезать, наверное, надо. Да ну как, они не обрезаются на зиму. Да. Холодно сегодня, надо текать в хату. Надо. Не люблю я такой холод, а вот когда солнца нет и ветер. Наша бабочка, наверное, там замерзла Не знаю. А что вы за мной? в тепличке. Надо было ей домик поставить какой-нибудь. Да когда же закончатся уже эти морозы? Ну, розы нормально вылазят. Не ломаются, не видно, чтобы ломались. Они жесткие. Тем более на солнце, там солнце мало. Да. Яблонька наша тут пострадала. Гортензии пострадали. Ладно, ничего страшного. Вырастут. Вырастут. Красота какая. Пойду в хату. Холодно. Ребята, поставила себе эту. У меня тут еще плита. Сейчас помою. Это блин. Сейчас помою. Это варится картоха в мундирах. Там у меня есть рыбка. Хочу на обед. На обед себе. Вот Алешика попросила разжечь каминчик, чтобы как-то было уютней, чтобы хоть немножко что-то было теплее как-то. Лешик растопит сейчас. Он построит. Да, Лешик. Хочешь, я давай разожгу? А? Хочешь? Не
хочет, Лешек. Сам. Еще хочу раз показать деда Лешика. Вот сейчас у Лешика борода. И вот его дед с бородой. Вот Лешику еще вот так вот сделать вот такую прическу на голове. Как у деда, да? Как у деда, да. Расшебуршать вот волосы, и ты будешь точный дед. Лешик. Вот с бородой ты вообще копия дед. Ой, а ты открыл задвижку? Ой, ё. Дым повалил. О. Так она у нас была открыта. Не, вот ты сейчас открыл, и она это... Нет, я имею в виду, она была до этого открыта. О, попёр. О, поперла теперь. Ну давайте. Дымком запахло. Вот. Дымком Хотел я дым запахло. напускать. Да ладно, сейчас разгорится, будет такое тепло, уютное. Хоть что-то душу согреет. Ой. Позвонила сейчас Илонке, а пока тихо в городе. Ну, нет наличных у них. Позвонила Тане, попросила у Тани. Таня завезет им. Вот. Вот так вот пошло. Уже тепло чё пошло. светло? А я включила, чтобы светлее было. А ты туда залезь, там светлее. Да? Ну что, пойдешь? Пойдет. Пойдет, да, уже пошло. Сейчас начнет трещать. Спрашивала я, заходила в этот в магазин, вот где камины там у них, Ну, для бани все, ну, для самогоноварения, ну. все, сантехника. Ну, сказали, только по заказ, под заказ и только такие размеры, которые есть. Они не изготавливают под заказ, да? да. Только вот, ну, надо посмотреть, какая там. У нас здесь высота, мы мерили 80 сантиметров, по-моему, да, Лешик? Ну, надо замерить по новой, я уже забыл. Чтобы решетку сюда вот эту вот поставить, сетку, чтобы искры не летели. О. Все, время. Там есть у них в продаже такие вот сетки, но решетки, но они маленькие, да, для маленького камина. Смотрели, у них маленькие. Да, мы смотрели, у них маленькие. Пошло тепло, так хорошо. А то зима прошла, мы и камин, сколько мы, 3 раза топили камин. О. Пускай горит, а что? Да? Пущай. Теперь всякие есть. Ну а как? А ты как думаешь? Конечно, вся. Вот так. Вот. Илюша, Что слишком мало ела? мало ела? Нет аппетита у нее. Нет, тоже переживает. Тоже переживает. Может быть, да. Ей, может, передается мое настроение. Конечно. Да. А завтра суббота. Завтра суббота, да. У нас, ребята, я же вам говорила, что выходят видео на день позже. Потому что есть возможность спокойно загрузить и вот выставить в одно время видео. Интернет желает быть лучшим здесь. Все, поперло. Поперла, Лешек, поперла. Да. Поперла. О как поперла.
Нас тяжелая артиллерия просто. О, все. Все. Ну, пускай горит. Пускай. А ты ж там натаскал дров. Ага. Ну, вот и надо их перетопить, чтобы они тут не валялись. Сейчас меня сон потянет. Ой. Да ты же еще не обедал. Сейчас картошечка сварится, пойдем обедать. Да? Ага. Пойдем. Сегодня у меня будет первый, второй, третий. Наконец-то суп, да? Да. Я суп уже зачем. О, затрещали. Затрещали, да. Завтра опять нам с утра ехать. Или ты, может, сам съездишь? Не хочешь сам? Ну, посмотрим завтра. Ох, пошло. Летят искорки вот сюда, на этот, вон, видите? Но мы не оставляем его. Летят, долетают даже вот сюда, но следов не остается. Как-то на этом хороший ламинат, и следов не остается. Ну и убираем сразу, следим, далеко не уходим. Вот, пока решетки нет. Вот уже зима прошла, а мы опять решетку не заказали. И сейчас опять лето будут не до камина. Чего? Да. Говорю, зима прошла, а решетки нет, мы не заказали решетку. Летом опять будут не до камина. И опять следующий год будем без решетки. Ну, найдем что-нибудь. Не Что может ты быть, найдешь? чтобы нигде не было, нельзя было заказать. Такого не Надо посмотреть в интернете, заказать Да, вон найдем что-то. на Валберисе или где-то еще. Там непонятки какие-то. Почему непонятки? Не знаю. Надо посмотреть. Ой, как хорошо. Пошло такое тепло. Ага. Классное. Будет. Что там? Где? Вот тут? Мартышка. А кто это у нас тут вот устроился вот так вот? В подушках? А? Лиля, ты замерзла? Тебя укрыть? Иди вон к каминчику на кресло. О, Иди, там тепленько. Пойдем? Иди на кресло. Или тут будешь? Да ты вроде не дрожишь, нормально. Я тут лежать не буду. Если я ухожу... Ой, а тут надо выключить с этой стороны. Если я ухожу, то и она уходит. Ой, а что, ты не подкинул больше? не знаю, хватит. Да не хватит, пускай горит. Бежит. Иди сюда, Лилюш. Иди, тут тепленько, Лиля. Лиля, иди сюда. Тут тепленько, Лиля. Не хочет. Девки там расположились. С Лешиком. Да?
Эй. Ну ладно, надо подкинуть. Подкинуть надо, подкинуть. Пускай горит. Вот так. Сейчас пойдет гореть. Так вкусно пахнет дымком. И вот так вот еще. Туда побольше. Вот. Сейчас разгорится. Ну вот, а на этом у нас все на сегодня. Ребята, жду вас завтра на Яндекс.Дзене. Вот. По воскресеньям я видео не снимала, но сейчас буду снимать, выставлять на Яндекс.Дзен. Так что приходите, приходите все. Будем встречаться на Дзене. А что делать, да? Будем приспосабливаться. Хочу напомнить, что ссылочка на наш канал на Яндекс.Дзене внизу под видео. Вот. Как нас найти? Там заходите в Яндекс, пишите в строке. Я сама толком еще не разобралась, ребята. Пишите в поисковой строке Яндекс.Дзен. Вот. Потом переходите на Яндекс.Дзен. Высвечиваются сайты, и там будет вот Яндекс.Дзен. Переходите на Яндекс.Дзен, и уже там в Яндекс.Дзене пишите в поиске, поисковая строка, там где лупа вот такая вот нарисована, там пишите название канала «Из Москвы в деревню» или «Пенсионеры на позитиве». Так теперь называется наш канал на Дзене. Вот. Так что встречаемся там. На этом все. Пока. До завтра. До встречи на новой платформе на Яндекс.Дзене.